случилось? Штиль, короче, был, поняли? Штиль был, и кружку выкинула в море, мне пришлось ее подобрать. Все для тебя, рассветы и туманы для тебя, моря и океаны для тебя, курортные романы для тебя. Ничем вы меня не отличите от Стаса Михайлова. Ну или от цыганского барона. Меня зовут Миша. Мне нужно дерево, пупсики. Поэтому пойдем его добывать сейчас. Его надо одного заагрить на себя и One way water. Спасибо за рейд. А что ты стримишь? 12 фолловеров. Это что? Это что, те самые боты или что? А, это не я. А, это One Way чмо. А, это вот ты.